Всем привет, и вы на канале LikeCat. И сегодня у нас будет прода, как вывести робоксы. Для начала заходим в эту игру. Кстати, не обращайте внимания, что у меня такой маленький левел, потому что я эту игру несколько раз переустанавливала. Вот. Нажимаем на значок робокса. И когда у вас будет 500 алмазиков, то мы можем уже выводить. Нажимаем на кнопочку Trade. Нажимаем на ОК. Нас перекидывает на какой-то сайт. И тут 5 робоксов стоит как раз таки 500 рубинов. Вот. Нажимаем на вывод рублей. Тут мы вписываем свой ник. Я уже вписала. И нажимаем на снять робокс. Нам пишут, пожалуйста, подождите. Нам пишут, что геймпас не найден. И сейчас я покажу, как делать геймпас. Для начала мы заходим в абсолютно любой браузер. У меня это Google. И пишем в поисковике roblox.com. Нажимаем на первый сайт. Ждем, пока прогрузится. Нажимаем «Продолжить в браузере». Если вы еще не зарегистрировались на roblox.com, то регистрируйтесь, пишите свой ник, пароль. Не волнуйтесь, вас не взломают. Это официальный сайт. Нажимаем на троеточие. Нажимаем на версия для ПК. Теперь у нас все как на компьютере. Нажимаем на кнопочку Create. Создавать. И нас перекидывает на вот такую вот страницу. Мы тут ищем, сейчас я на английский переведу, кнопочку Passes. Вот она. Нажимаем на нее. И тут мы можем создать абсолютно любой геймпас с абсолютно любой картинкой. Вот. Сейчас я выберу какую-нибудь любую картинку и вернусь. Я выбрала картинку. Теперь мы стираем ее название, просто убираем. И пишем любое название. Я напишу, например, Dog. Dog. Так. Описание можете не делать. Нажимаем на предварительный просмотр. Вот у нас тут. Я такую картинку поставила. Вот. Нажимаем проверить загрузку. Вот у нас уже создался вот такой вот геймпас, я не знаю, как это назвать. И вот тут вот нажимаем на вот такую вот штучку. Нажимаем на настроить.